Меня зовут Виолетта. Я приехала из маленькой крохотной такой Бельгии, из Европы, и я здесь учусь на графическом дизайне. Я уже с детства любила всегда рисовать, ходила в художку, и мне нравилось творчество. Я такой творческий человек, из-за этого решила поступить именно здесь, на графический дизайн, чтобы какие-то свои навыки, способности улучшить. Да, я люблю посещать хор, хожу на соло-скриптуру, мне очень нравится там атмосфера. Люблю также ходить на утренние записи, на радио «Голос надежды», и также люблю оформлять и помогать людям, кто в этом участвует, в разных мероприятиях. Люблю оформлять. Мне кажется, это вареники, потому что в Бельгии у нас нет такого блюда, и я их с детства очень любила, но их у нас нет, из-за этого, наверное, да, вареники. Наверное, память, чтобы все очень запоминать и чтобы это оставалось. Меня вдохновляет музыка, искусство, творческие люди, фотография. Мне кажется, мой кошелек. Там все мои документы, деньги, наверное, кошелек. И ноутбук. По понедельникам кажется, что время очень медленно идет, а ближе уже так к выходным. Пятница, суббота, воскресенье прям моментально пролетает. Мне кажется, я бы отправилась в путешествие со своими родными и близкими. Ну, может быть, купила где-то домик в Италии, например. Я люблю творческих людей, когда совпадают какие-то интересы. И мне кажется, когда парень первый говорит «прости», хотя он сам был, может быть, прав на тот момент, мне кажется, это классное качество. Он необычен тем, что здесь очень много молодежи и очень разной молодежи. Все очень мы разные люди, и каждый друг друга дополняет. И это очень здорово. Я приехала в Заокский в июле месяце. Здесь никого не было. Ни студентов, ни учителей. И мне показалось таким пустым местом. Но через 2 недели начался конгресс стремительских целей, и тогда я сразу поняла, вот это настоящий Заокский. Я бы им пожелала, что если у них есть желание и хотя бы какой-то стимул сюда приехать, пусть приезжают, и они не пожалеют, потому что Заокский тебя меняет, делает тебя лучше. Так что приезжайте.